Случайность от благоприятных условий, а иногда от отрицательных условий, которые становились счастливыми. Например, вот я, забегая вперед, скажу, что я стал дирижером только потому, что испортил руку, потому что я раньше занимался как пианист. Это была самая счастливая моя случайность, то, что я испортил руку. Так вот, когда отец мой... Да, меня начали обучать на скрипке, когда мне было лет 7, наверное, или 6. И это было во время летних, ну не каникул, во время, когда мы были на даче. Я просто с отвращением занимался тем, что мне преподавали, потому что мне нужно было водить смычком по скрипке, по струнам. Я никогда не слышал, как играют на скрипке. Как же я мог заниматься этой музыкой? Поэтому я был полностью отвращен от музыки. И когда отец купил пианино для того, чтобы сестра моя начала играть, я даже не поинтересовался подойти, потрогать клавиатуру. И вот однажды мой родственник, мой троюродный брат, пришел ко мне и сыграл собачью польку. Тарарам-пам-пам, тарарам-пам-пам. Вот первое, что я услышал на этом инструменте. Мне это очень понравилось. Я попросил его тут же показать мне, как это делается. Я повторил эту польку. И когда пришел отец, я ему сыграл. Это было все. Меня на следующий день потащили в музыкальную школу. И я начал заниматься музыкой. Причем отец сидел каждый день час, придя с работы, чтобы я сидел за фортепиано, а я каждую минуту смотрел на часы. Он говорит, нет, еще 5 минут, нет, еще 3 минуты. Симфанс, то есть первый симфонический ансамбль без дирижера, потому что они решили проводить коммунистический принцип в том, чтобы играть без начальства, самостоятельно, коллективно. А в Петербурге по-старому приезжали дирижеры. И я за время вот до 1937 года, когда это прекратилось, я слышал примерно около 50 выдающихся дирижеров. Это, собственно говоря, послужило, очевидно, основой для моего дирижерского образования. Понимаете, в чем дело? Я все время об этом говорю. Не дирижируйте просто форте, просто пиано. Это может делать любой человек. Покажите, в чем дело. Глядите, что происходило. Рам-тара-там-тарам-там-тарам, ям-парам-пам-парам-пам-парам. Вдруг мы... 1941 года. Антисемитизма такого не чувствовалось. Поэтому я получил и звание, и орден. Все это было. После знаменитой речи Сталина за русский народ и во время войны начался антисемитизм. То есть начался, он может быть и раньше, но он был скрыт, а тут он стал явным. Sodan jälkeen Musin palasi taas kentistä Leningradiin, mutta entisen orkesterinsa eteen hänellä ei pian enää ollut asiaa. Filharmonian pääkapellimestariksi oli valittu entinen kollega Jevgeni Mravinski, joka ei kaivannut kilpailijoita. Мравинский отличался от меня тем, что он должен был учить произведения неделями и месяцами. А во время вот этой самой до 1937 года, когда были ассистентами, меня часто вызывали. Осовский, это самый замдиректор, художественный руководитель филармонии, говорит, вы знаете, вот у Евгения Александровича должен быть концерт, но мы не можем ему дать репетиции. Вот вы согласитесь продирижировать? Я говорю, пожалуйста. И на следующий день я дирижирую этот концерт. Причем произведение, которое я, может быть, даже впервые вижу. Вот так это было. Так что это Мравинский не мог быть. Но почему, я говорю, ситуация была сложной? Я был просто профессором консерватории, то есть не профессор, я тогда еще был доцент. Вот, профессуру я получил позже, потому что мне отказывали в присвоении звания. Вот, хотя у меня уже были студенты мои, народные артисты. По той причине,
какое сейчас? Это основная причина была антисемитизм. Не хотели давать ничего. Вот. Теперь, значит, тоже к филармонии. Я дирижировал много. Мой же, так сказать, рекомендованный мною человек из филармонии, который был тоже как бы художественным руководителем, предложил мне концерт, который не соответствовал, что ли, уровню моего, так сказать, дирижерского, что ли, реноме. Я отказался от этого концерта. Да мне сказали, вот вы пожалеете об этом. Я говорю, все, что вы можете сделать, не давать мне концертов. И мне больше концертов не давали. Я не дирижировал.